сожалению, все имеет свой конец, и завершается лето. Оно было неспокойным в этом году, но главное, что мы все живы, здоровы, что мы не потеряли друг друга, что мы поддерживаем друг друга, что мы все вместе и хотим видеться дальше. А лето мы с радостью его встретим следующим летом. И вот пришло время лету оставить нас. Тепло простившись, оно ушло до следующего лета. Оно пожелало нам всем быть живыми, здоровыми, и чтоб мы встретили его в следующем году своей компанией, в здоровье и в радости. До свидания, лето!